В этом году Кубань отпразднует сразу две юбилейные даты – 80-летие Краснодарского края и 225-летие освоения казаками кубанских земель. В честь этих событий славянские казаки решили создать вокальный ансамбль «Родные берега». С артистами пообщались наши корреспонденты. В составе ансамбля 12 человек самых разных возрастов и профессий. Вместе их объединила любовь к казачьей культуре и песням. Для того, чтобы сохранить и передать потомкам богатое творческое наследие кубанского казачества, они и решили создать ансамбль. Мы поем о кубанской земле, о патриотах, о героях Кубани. Вот. И также лирические песни. Творчеством артисты занимаются в свободное от работы время. Репетиции проходят дома у одного из участников коллектива. Несмотря на то, что ансамбль молодой, создан он был только в марте этого года, казаков уже приглашают выступать на сценических площадках города и района. Артисты исполняли свои песни на празднование Масленицы 9 мая, Дня пограничника, а также на юбилее хутора Троицкого. В творческих планах расширять репертуар и привлекать в ансамбль как можно больше молодежи, чтобы было кому передать накопленный опыт. Яблоневый вечер, звездами рассвечен, из краев далеких к нам пришла весна. Снова за окошком слышится гармошка, и душа моя Анна Монастыренко, Георгий Калинин. Программа «События».